Сегодня мы играем в Метель в главу Эмили на секретную концовку, чтобы получить маску клоуна. Погнали. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. Ну и, конечно, у нас реклама с голубой Рануэй. Как же без нее? Там же новогоднее давление уже. К часу ночи. Подъехало городское такси. Быстрее, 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 быстрее. Быстрее, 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 быстрее. Нужно поскорее найти выход. Согласен. Так, я уже знаю свой пароль. Ой, давай. 164. У каждого из вас свой пароль на этой штучке. Так, а где ручка? Ну тут. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Тихо. Да, это новая версия. Я тут забираю все с нуля. Так, быстрее. Фрэнк. Давай, иди быстрее, где я села? Быстрее, быстрее, быстрее. Нет! Ты что там шумишь? Быстрее, быстрее, быстрее. Нужно вернуться обратно в камеру. Согласен, но мне еще куча времени. Быстрее, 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 быстрее. Надеюсь, он ничего не заметит. Успел. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все Так, все на месте, давай. Давай, иди отсюда. Все, вали. Так, где ведро? Давай. Угу. Там кусачки, но она мне... Они мне... Нет! Ты что там шумишь? Не шумлю я. Я нигде не нашел ведро, и поэтому я не взял масленку. Теперь мне придется рисковать своей этой. Потом. Зачем я пошел? Я бы мог взять масленку, потом набрать воду, взять масленку и легко там все это сделать. Погоди-ка. А сейчас мне придется все это делать, а потом нажимать на компресс, пока он там в комнате. Ну, вроде все на Трындец, месте. блин. Чё я такой дундон? Давай, пли уже. Сейчас, где это ведро? Дурачина, блин. Какой я дурак. Ну же. Долбаный компрессор. Твою же! А что за черт? Масленку я сейчас наберу.
че он так медленно встает? А? Быстрей. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Есть. Фух. Ты чё, куда пошел? Я не помню, чтобы он тут Так, останавливался. погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Ну, наконец. Давай, вали уже отсюда. Ну все, сейчас нас Макс спасет. Так. Что за черт? Сейчас нас Макс спасет. Кто это там шумит? Есть, есть. Получилось, получилось. Давай, вали уже отсюда. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Открывай дверь. Сейчас возьмем кусачки и проверить, что там было. И подарок. Что у нас тут? Ага! 4028. Где ты, черт возьми? Сейчас. 4028. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся Давай, обратно. давай, давай. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Вали, вали, вали. Бегом. Спасибо. Давай, Я уже думала, не выберусь отсюда. быстрее, быстрее. 8 минут. Блин, надо до 6. Ладно, спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.